Ты запомни, никогда нельзя лгать ни при каких обстоятельствах. Это очень важно. Ты меня понял? Да, понял, Герасим Николаевич. Подождите, Герасим Николаевич. Вообще ни при каких условиях? Вообще ни при каких обстоятельствах не надо лгать, не врать. Может, например? Говори. Допустим, у меня есть дом, и я в нем скрываю своих двоюродных сестер евреек. Ко мне приходят офицеры СС и спрашивают, не укрываю ли я кого-либо. Если же я скажу им правду, они убьют моих сестер. А если совру, тогда мои сестры будут живы. Ты меня неправильно поняла, Надя. Этого в принципе произойти не может. Почему это? Дурочка, Вторая мировая война давным-давно закончилась. Хорошо, давайте другой тогда пример. Давай. Допустим, я живу в Африке, Уганда. У меня есть бунгало и 2 брата-сепаратиста. Ко мне заходят солдаты национальной гвардии. Надя, ну почему ты так всегда делаешь? Каждый раз, когда я хочу вас научить хорошим манерам, вы начинаете мне вставлять колеса в палки. Палки в колеса. Ну, палки в колеса, колеса в палки. Какая разница? Самое главное, никогда, нигде нельзя лгать. Понял? А как же ложь во имя спасения, Герасим Николаевич? Ну, разве что кроме вот этого. Так я вам про это и Надя, говорю. тихо. Кроме этого, никогда, нигде не надо никогда лгать или врать. Все. Здравствуйте, я налоговый инспектор Алина Медведева. Здравствуйте. Здравствуйте, очень приятно. Меня зовут Айта. Вам, наверное, постоянно говорят, что вы очень красивый налоговый инспектор? Нет, не постоянно, но все равно спасибо. А вы, собственно, по какому вопросу? А мне нужен директор вашего предприятия Герасим Николаевич. Директор, да. Да, конечно, директор. Вот он, директор Герасим Николаевич, а я, собственно, заместитель Дмитрий. Здравствуйте, Алина. Я Герасим Николаевич, собственно, директор. Очень приятно познакомиться. Ну, для вас просто Гера. Очень приятно, Герасим Николаевич. Мы можем пройти ко мне в кабинет и там все обсудить. Конечно. Дима, Надя, сделайте мне кофе, пожалуйста. Алина, вы пока идите, да, а мы тут на секундочку переговорим с Герасимом Николаевичем. Дима, какой еще кофе? Вы же сами сказали, ложь во имя спасения. Я не подыграл? Ладно, иди. Так, Надя, ты со мной. Возьми кофе и будешь меня прикрывать, если что. Хорошо. Ну, я могла бы сказать нет, но... Ну, там Дима наедине с этой инспекторшей. А она красивая. Поэтому я просто должна быть там. Просто должна. Что так долго? Задержка вышла. Ой, извините, пожалуйста, я не специально. Ничего страшного. Им обязательно здесь быть? Ну так, у нас открытая компания. Мы ничего и ни от кого не скрываем, кроме того, чем мы здесь занимаемся. Коммерческая тайна и все такое. Как хотите. Итак, Алина, может быть, вы нам объясните, для чего мы здесь сегодня собрались? Ну, я даже не знаю, с чего начать. Ну, начните с самого начала. Искул, А? а ты не знаешь, почему пришел налоговый инспектор? Нет. И почему Герасим Николаевич собрал? Он ведь что-то скрывает, да? Да? Ты же с ним уже давно знаком. Ну? Не исключено. Плохое у меня предчувствие. Алло? Привет, дорогой. Что? Как? Ты все проиграл? Это же мамины деньги. Да как ты мог, а?
сейчас. Ладно, я скоро буду, жди меня там. Все хорошо? Это? Нет, А что случилось? Что-то я не понял вообще. мой парень, он проиграл все мамины деньги, которые она мне оставила. Она-то хотела купить дорогие лекарства для сестры из деревни. Кажется, мне нужно идти домой. Ох, он большой и агрессивный. Я боюсь его. Ну, я могу пойти с тобой? Правда? Да. Здорово. Так, пойдем? Идем. Пойди быстрее. В прошлом месяце мы отправили вам письмо, уведомление о том, что вы должны оплатить налоги за прошлый год. В ответ мы получили следующее. Цитирую. Денег нет, но вы там держитесь и хорошего вам настроения. Ну, а что, в принципе, неплохой ответ. Ну да, и самое главное, от души. И от сердца. Мы с Надей настоящая команда. Что я могу еще сказать? Неважно, есть у вас деньги или нет, вы должны платить налоги. Это закон. Налоги, закон, да кому они нужны? Алина, я вас понимаю, это ваша работа и все такое. Но как платить налоги, если закон и налоги находятся в одной ветви власти? Я вас не поняла. Я вас понял, Алина. Что мы должны сделать? Может, сходим после работы куда-нибудь, посидим? Я понял, что задумал Дима. Он хочет ее соблазнить. Помните, как я когда-то с редактором? Правда, она оказалась замужней и ничего не получилось. Но Дима молодец. Даю ему должное. Он учится у лучших. У вас задолженность по 6... Алина, у вас очень красивая фамилия Медведева. Ваш отец, наверное, был большим медведем. Продолжайте, Алина. У вас задолженность... Алина, вы очень красивая и привлекательная. Вам очень идет эта форма. Я хотел бы быть вами оштрафован. У вас задолженность по 6 предприятиям из 7. Что? Как это? Знаете что? Хватит. Это я, Герасим Николаевич. Это цирк я устроил. Что, вы, Герасим Николаевич? Да, я Герасим Николаевич, и мы вас разыграли. Что вы сделали? Мы вас разыграли, вы не беспокойтесь, мы всегда так делаем. Это шутка такая. Герасим Николаевич, послушайте, я государственный служащий, налоговый инспектор, и каждая минута моего рабочего времени оплачена налогоплательщиками. А вы тут решили со мной шутки шутить? Да ладно, я тоже плачу налоги. Да, интересно, в прошлом году вы не заплатили ни копейки. Как не платил? Я платил, я буду платить, я всегда буду... Знаете что, Дима, Надя, будьте добры, оставьте нас. У меня сейчас будет очень серьезный разговор с инспектором. А что, он сильно, да, здоров? А это спортом там занимался, каким-то там бокс, не знаю, что. Было когда-то. Давно, да? Давно, да. А вообще кто он? Так, козел. Саша! Быстро положил монитор. Нет, Ань, ты все неправильно поняла. Я просто иду к другу иду, вот, сеть играть. Да. Какие еще игры? World of Tanks иду, вот, танки играть. Немедленно положил монитор. Делай, как она говорит. А это что за крендель? Это мой коллега. Да я понял, то, что он твой коллега или кто-то. А что он это у тебя дома делает? Ну, он со мной пришел. Я с ней. Типа что, защищаешь ее, что ли, или что? А что если и так? А у него серьезно-то хватит? Хватит. Наверное. Ну, что, нравится, да, моя это, а? Смотри, какая бусики, да? Учишь, что? Положи монитор, никто не пострадает. Да, что такие серьезные? Все нормально же. Да, и вот, а это, слушай, я должен кое-что сказать. Вот. Ну? В общем, я потратил все деньги, которые твоя мама отправила. Ну, точнее, проиграл, и вот и деньги, которые я взял в кредит на твое имя. Вот. Саша, О, между нами все кончено. ну, это понятно, да, и... Ну, в общем, это... Я, наверное, за кредит не смогу заплатить, и... Ну, понятно, да? Я сама заплачу, уходи отсюда. Видеть тебя не хочу.
Сынча, заботься о ней. Она достойна лучшего. А это что будет? Все, пошли. Сектор шанс на барабане. Что ты скул? А не, ничего. Вы, наверное, получаете удовольствие от этого. Получаю удовольствие? Нет, конечно, Герасим, не получаю я никакого удовольствия. Нет, ну вот вы говорите, да, о том, что я весь в долгах и все такое. Но вот посмотрите, мы работаем, люди работают, получаем прибыли. А вы вот пришли и сразу все сразу стало плохо. Герасим, вы так говорите, как будто это я виновата, что все ваши предыдущие 6 предприятий в долгах. Да, но они давно уже все не работают. Я знаю, что они не работают, но я также знаю, что у вас долг по этим предприятиям на такую сумму. Чего? Да ну нафиг, откуда вы такую большую сумму нарисовали? Вы что, специально что ли? Почему вы так поступаете со мной? Что я вам плохого сделал? Вы что, меня не помните? А что, разве мы знакомы? Да, мы знакомы. Подожди. Вы та самая журналистка, которую я оскорбил перед выборами. Нет, я не журналист. Перепутал, значит. Все азиаты на одно лицо. Конечно. Так, все, вспомнил. Если вы насчет той ночи, то я вам ничего не обещал в тот раз. Что, Герасим, что с тобой не так? Я твоя сестренка. Что? Была у меня давным-давно маленькая противненькая сестренка, которая постоянно воровала у меня мелочь из кармана. Так вот, она теперь, оказывается, работает налоговым инспектором. А, я вспомнил тебя, Алиночка, маленькая проказница. Кстати, насчет той ночи, это шутка такая была, я пошутил. Не говори тете Дуне об этом. Тетя Дуня умерла. Что? О, черт. А я даже не знал об этом. Я даже долг не успел отдать, 5000. Хорошо, хоть сейчас уже не надо будет отдавать. Я пошутила, она живая. Ай, елки! Ну и шутки у тебя. Ну, видимо, это у нас с тобой семейный Герасим, вот так идиотски шутить. Кстати, насчет долга я тоже пошутил. Ничего я ей не должен. Герасим, вместо того, чтобы здесь такие идиотские шутки шутить, лучше бы подумал о своих реальных проблемах. 4 миллиона рублей! Подожди, ты почему это на камеру сказала? Теперь все будут знать, что у меня огромные долги. Ну ты же сам сказал, что у тебя открытая компания. А я ведь говорил, по-моему, что она противненькая. Что мне делать? Как мне быть? Ну, мы можем поговорить с тобой наедине, но только им надо Да? выйти. Выйдите, пожалуйста. Ну что, тебе понравилась инспекторша? Тебе-то какая разница? Какая же ты все-таки скотина, а? Чего-чего? Я говорю, скотина ты! Что? О, привет, ребят! Привет. Че, где были? Да, ходили ко мне домой, спасибо. Мой парень, то есть мой бывший парень, хотел монитор сдать в ломбард, но благодаря Тускулу, спасибо тебе еще раз, Пожалуйста. этого не случилось. Молодец, Тускул. Приятно сознавать, что в нашем коллективе есть мужчина. Мне кажется, что Надя влюбилась в меня. Подчиненные, до меня дошли скверные слухи о том, что якобы мы не платим налоги. О том, что мы якобы можем лишиться своей работы. В смысле решиться? Так, ну, как же наши клиенты просто... Тихо! Без паники! Вам повезло, что у вас есть я. Я вам помогу сохранить работу, но вы должны мне помочь. Как? Мы, конечно, поможем. Вы должны 1 месяц работать без зарплаты. В смысле? Герасим Николаевич, вы не можете так поступить. Нет, это будет незаконно, это уголовно преследуется. Да? Ладно, забудьте про это. Вы все получите зарплату. Довольны? Да. Да. Но на премию можете не рассчитывать. Ой, ничего страшного, вы нам ее никогда и не выдавали. Премия, она не в обязательном порядке, Герасим Николаевич. А так краситься в обязательном порядке? Что, простите?
спросить, вам вообще какое до этого дело? А вам вообще какое до этого дело? Я инспектор Алина, я соблазняю мужчин своим красивым видом. И все-таки я был прав. Со мной уже происходила такая история в школе. 2 одноклассницы были в меня влюблены. Они заставили меня выбирать. Ну, я выбрал их обоих. Кажется, это им не понравилось. Они подкараулили меня после школы и побили палками. По-моему, они сейчас переехали в Европу и стали лесбиянками. Да что вы вообще себе позволяете? Вам какое до этого дело? Да что вы вообще себе позволяете? Вам какое до этого дело? Тихо! Успокоились. Что за базар-вокзал тут устроили? Перевели дыхание, глубоко вздохнули, успокоились. Всем тем, что сегодня у нас тут произошло, я могу с уверенностью сказать, что у нас ждут перемены. Большие перемены. Какие они будут? Плохие, хорошие, прекрасные, ужасные. Но я с точностью могу сказать, что до Нового года мы будем здесь работать. А потом видно будет. Все зависит от нас, от нашей дружной команды. Команда, именно команда. Да, хорошо сказано. Моя работа заключается в том, чтобы я проверяла налоговую отчетность, декларации и все такое. Работа не из веселых. Послушайте, даже скучно об этом говорить. Лучше скажите мне, а у Димы есть девушка? Оказывается, если контора ушла в банкрот, а в моем случае 6 контор, то есть если на них имеется задолженность, то его обязательно надо погасить. Это закон такой. А я, как законопослушный гражданин и джентльмен, конечно же, ну, в общем, по совету моей давней сестренки, я нашел выход из этой ситуации. Придется взять кредит, заплатить налоги и жить спокойно. Скоро Новый год. Жизнь прекрасна. Так, Калет, погнал, да? Ага. А, кстати, зачем он? Ну как зачем? Поручителем будешь. Пойдем. Запомни, Тускул, когда девушка говорит, что ей хорошо, то ей на самом деле плохо. А когда девушка говорит, что ей плохо, на самом деле ей хорошо. С девушками всегда так. У них всегда все наоборот. Понял? Да, понял вроде. Герасим Николаевич, вы уверены в том, что вы говорите? Ну да, Надя. А можно пример? Давай. Айда, Да, да, да. можно тебе вопросик? Ну, Тебе нравится наша работа? лучшая работа в мире. А что ты думаешь по поводу нашего начальника? Он хороший или плохой? А, вообще, что за вопрос, а? Он супер-пупер хороший. Черт! Вечно ты все портишь. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.